Так, здравствуйте, дорогие гости, друзья. Мы не будем ждать тех, кто еще тянется. Они обязательно потянутся, а мы с вами начнем поздравлять друг друга с днем рождения Феодосии, исполняя любимые свои песни, радуя этими песнями друг друга. Будем знакомить с новыми песнями. И это наша главная цель. Мы сегодня друг друга радуем, любим, обнимаем, целоваем, Наташа подсказывает, потому что мы с вами со многими очень давно не виделись. И это огромное счастье, что день города нашего и наш фестивальчик маленький, он позволяет людям встречаться после долгой-долгой разлуки. И вот, чтобы начать наш фестиваль и свои слова подтвердить о том, что Феодосия — это место, куда нужно ехать, я спою песню о Феодосии. Я ее пою часто в последнее время. Текст собственный, а музыку я очень люблю, песню, на музыку, на мелодию которой написала эту песню. Мелодия Гарика Сукачева. Видишь, миля светлее, это вехи великой страны. Поторапливай тройку земеля, будем дома досматривать сны. Выгнуло море синь, берег дугу. Без Феодосии жить не могу. Холмов, улиц древних манят секреты, тенью предков пророчеством снов. Где-то над полночью скрежет оков, рынок невольничий, свист казаков. Шумит среди волн, обелиском вздымается память, жив десант, атакующий мол.